Так, у нас снежно. Вон мои кони ходят. Сейчас я их позову на свист. Они, ну я их учу, по крайней мере. Они молодые, по 2,5 года. С левой стороны вон Марс. Там мечта. Так, смотрим внимательно. Они заняты и едят. Так, первая идет мечта на свист. Почему я приучаю на свист их? Чтобы можно было в поле легко споймать. Он бежит Марс. У меня ничего в карманах нету. Я их просто поглажу. Молодцы вы мои хорошие. Молодцы. Умнички. Молодцы мои ребятки. Вот, это тут я молодежь приучил идти на свист. В большей степени стараюсь что-нибудь давать им, чтобы у них был стимул идти. В поле просто очень тяжело споймать лошадь, если она вдруг убежала. А так на свист приучил с детства, и все. Они идут на свист. Да, Мечтуля?